Да, это сексизм. Я начала работать, давая уроки английского языка. В 16 лет? Конечно. Но давай совсем честно. Да. Никому не рассказывала. Да. Честно, никому не Ну, рассказывала. конечно, Это вы ж- очень стыдно. Для этого нужно быть очень сильным мужчиной, очень уверенным в себе мужчиной, для того, чтобы с поддержкой, уважением и добротой относиться к профессиональным успехам и интересам женщин. Ты приходишь домой, а сын тебе говорит: мам, мне тебя не хватает. Нет. Лидерство — это не всегда «эй, побежали». Заходить в бизнес, это было интуитивное решение или это было осознанное решение? Создавать компанию, ты Да. имеешь? Это был зов души. На прошлой неделе мы познакомились с Катериной как управляющей IT-компании TerraSoft. Сегодня же я вам предлагаю познакомиться с ней с другой стороны. Что позволило Кате стать Катей? Это вторая часть большой рыбы, и мы говорим о личном. Скажи, пожалуйста, Давай. везение предпринимательства. Я с многими общаюсь. Рома Прокофьев, о котором мы сегодня еще поговорим, то есть он будет задавать тебе тайный вопрос, забегая вперед чуть-чуть. Вот, говорит о том, что где-то на 50% предпринимательство — это везение. Твоя точка зрения? 0. Везение 0? Да. Почему? Не знаю, потому что, ну давай так, мы же про эмпирические истории говорим, да, про собственный опыт. В моем опыте 0. Ну, то есть я вообще в принципе не вижу, в чем повезло. В то, что вы нашли свою бизнес-модель, то, что был голубой Блин, океан. Саша, так мы голубой океан. Слушай, и- так мы ее искали 17 лет. Мы вот пока дочухали, вот так вот доползли. Так, мы вот доползли до той бизнес-модели, на которой мы сейчас работаем. Но вот прошло 12 лет, на секундочку. То есть компания сегодня, наша бизнес-модель, наша GTM, да, там go-to-market, и компания 10 лет назад, я уже молчу про 17 лет назад, это вот вообще, это вот в принципе эти компании, они даже называться могут по-разному. Другой вопрос, вот, наверное, в чем есть везение, команда. Ну, у нас же совершенно потрясающая команда. И мне было, кстати, вот у нас было мероприятие в Киеве в пятницу, Accelerate, 5000 Да, человек. 5000 человек. Для нас это было очень большое, классное мероприятие. И очень много людей ко мне подходили и говорили: слушай, ну я вижу все те же самые лица. Вот команда, там, например, ребята-подрядчики, которые 10 лет с нами работали назад, 10 лет назад, Да. они пришли на мероприятие и говорят: послушай, ну вот же я вижу тех же ребят, с которыми мы работали 10 лет назад. Вот то, что сохранилась команда, и она потрясающая, вот это, наверное, где-то элемент везения. Давай вернемся к формуле. Ты назвала 4 качества, которым должен обладать Да. предприниматель. Можно ли их заложить в детей, можно ли их воспитать, или можно взять готового человека, скажем так, в взрослом возрасте и 100%. привить ему? Вот вообще 100%. Тогда почему ты говоришь, что есть ограничения у каждого человека, если мы говорим Не, ну, об конечно. изменениях? Нет, слушай, ну, конечно, они есть, ну, потому что, ну, давай так вот, они есть, потому что есть ограничитель в виде времени. То есть ограничитель Да. в виде времени, он есть, да. Например, мой случай, да, я совершенно не спортивный человек. Но если бы так случилось, что, там, не знаю, например, в 5 лет меня бы отдали заниматься спортивной гимнастикой, я почти уверена, что к 16 годам какие-нибудь бы там премии я бы что-то получала, что-то бы выигрывала. Но другая девочка, замечательная и в 100 раз более талантливая, чем я в спорте и в спортивной гимнастике, она к 16 годам была бы уже олимпийской чемпионкой. Поэтому все равно это же всегда... Вообще это совершенно потрясающая интересная тема. Это же всегда вопрос баланса трех историй. Значит, история первая – ДНК. Вот какой ты родился, да, вот в моем случае там минусовой ДНК с точки зрения спорта, да, например. Вторая история – это общество. И я тебе скажу, что с годами... Общество, ты имеешь в виду окружение, в котором ты оказалась. растешь, в котором ты развиваешься, в котором ты оказываешься, например, во взрослом, в который ты можешь переместиться.
например, как в моем случае 3 года назад я переместилась в Да-да-да, другое мы об этом общество. еще поговорим. Да, то есть, ты знаешь, я тебе скажу, что вот как раз мой переезд в Штаты и новое общество, это был колоссальный такой толчок, да, для развития. То есть общество. Ну и третье, это, конечно, сам человек и вот это его стремление, амбиции, старания, работа. Как ты сейчас воспитываешь своих детей? Что ты им прививаешь с детства? Присутствует ли там спорт? В огромном объеме. Какой? Ну, например, младший мой сын занимается спортивной гимнастикой. Младшему сыну вот исполнилось 8 лет, он в спортивной, перевели его из любительской секции в спортивной, вот он сейчас начинает с этими, брусья и все остальное, вот уже ездить на какие-то соревнования. Я вообще считаю, что спорт это очень, очень важная история. То есть, если твой вопрос звучит таким образом, стараюсь ли я прививать вот эти качества детям? Формула. Очень сильно стараюсь. Стараешься ли очень ты прокачать эту формулу? Получается ли что-то? Да фиг его знает. Но мы это узнаем, когда они уже станут, повзрослее. Потому что, например, у старшего моего сына, ему 16 лет, и у нас переходный период. Поэтому, в принципе, лучше вопросов никаких не задавать. Если будет стоять выбор перед спортом, между спортом и предпринимательством, как ты будешь действовать? Зависит от того, к чему у ребенка больше предпочтений. То есть предпринимательство это не панацея? Не, слушай, я вообще из тех мам, которые считают, что самая главная моя миссия – это помочь ребенку раскрыть его потенциал, да, найти самого себя и найти, в чем он талантлив, да, и если это талант, не знаю, музыка, от которой я тоже очень далека, или спорт, или наука, я буду бесконечно счастлива. Мне главное, чтобы они нашли вот эту вот зону, в которой они будут себя чувствовать талантливыми. И если это будет предпринимательство, файн. Если это будет что-то совершенно не связанное с предпринимательством, тоже файн. Пусть будут счастливы. Конечно. Что ты, конечно. Твой переезд в Бостон. Вот ты сказала окружение, очень интересная тема. Как окружение в Бостоне повлияло на тебя? Самое большое отличие состоит в том, что там уже все придумано. И ты обучаешься готовым моделям, ты получаешь готовые механизмы, которые классно работают, и ты их начинаешь применять. И потом все, что ты уже придумываешь сверху, в этом состоит инновация. В любых других странах нужно изобретать велосипед с нуля, нужно строить этот велосипед с нуля. В Штатах не нужно его делать с нуля. Ты приходишь, у тебя уже отлаженные стандартные метрики, процессы, роли, оргструктура, погнали. Это касательно бизнеса. А все-таки, если мы говорим об окружении, о social окружении, то сколько оно отличается от нашего? В Америке, мы все знаем, очень четко выражены слои общества. Очень разделены. Я не знаю. Да? Но в Америке очень сильное разделение по слоям. Да? И, соответственно, район, в котором ты живешь, и, соответственно, школа, в которую ходят твои дети, она и определяет твое окружение. И вот то, о чем там снимают фильмы, пишут книги, это вот все правда. Вот все правда. В зависимости от того, то есть в каком... все люди-братья, это неправда? Ну что? Ну нет, конечно. Нет. Ну, давай по-другому. В Америке, в высшем обществе, тоже, знаешь, меньше всего я хочу всех людей и говорить какими-то шаблонными фразами и всех под одну гребенку, но это неправильно. Ну, давай я так скажу. Ты можешь встретить в высшем обществе людей с концепцией «все люди братья» и наоборот. Очень много снобизма, да, конечно, и в высшем обществе, и эмигранты это люди третьего мира и так далее. Ну, а плюс же, подожди, давай же мы еще добавим историю, что Америка, она разделена на 3 части. Это восточное побережье, это середина Америки, и это западная, самая прогрессивная, Калифорния и так далее. И это 3 совершенно разных мира. Если ты работаешь, например, едешь работать презентацию или встречу с клиентом в глубинку, прям вот туда, в центр Америки,
ну, на твой акцент могут смотреть, слушать его могут удивленно, я бы так сказала. То есть стереотип, что в Америке тебя воспринимают как своего, он тоже Нет, надуман. нет, что ты. Его нет, конечно. В Америке могут, опять-таки, давайте еще раз, дисклеймер. Я говорю про бизнес в сегменте Enterprise B2B. Enterprise B2B, то есть это программное обеспечение для средних и крупных предприятий. В этом сегменте американцы будут покупать только у американцев. Насколько тебе комфортно там находиться? Очень комфортно. Даже... Прям, ну, потрясающе комфортно. Но ты только что сказала вещи, которые это не подтверждают, что Ну, мне все равно. есть... Ну, то есть, ну, окей, ты встретился с каким-то снобистом, он на тебя там как-то косо посмотрел, ну, ты ему улыбнулся, ты ему что-то рассказал профессиональное, ты рассказал ему, как поднять его метрики в бизнесе, как, ну, может быть, чуть-чуть потюнинговать его процессы. Он совершенно уже по-другому на тебя смотрит, он уже забыл про твой акцент, и уже все замечательно и хорошо. Стремление к совершенству. Подсказка. Опишите ситуацию, когда вы стремились получить обратную связь по вашим задачам, проектам. Какова была обратная связь? Почему вам было важно ее получить? Как вы ее использовали в дальнейшей работе? Слушай, ну я тоже не, ну я уже очень много лет не получаю обратной связи. Ну, ты уже достаточно зрела Моя для того, обратная чтобы связь жить это- без обратной да, связи. моя обратная связь это метрики бизнеса. То есть, когда мы метрики нужные достигаем, и наша ключевая метрика это NPS, да, у нас две, по сути, ключевые метрики это NPS и growth rate. Да. Когда мы эти метрики достигаем, для меня это главная обратная связь, что все, Всё задача случилось. выполнена. А ты не проходишь сама 360 в компании? Нет, я не прохожу, и, кстати, я бы очень хотела пройти. Ну, Я вот просто никогда не дошли руки, у нас нету, то есть мы 360 используем, знаешь, вот когда нужно, ну, например, мы хотим сделать промоушен человеку, мы проводим 360, чтобы убедиться, что нужно делать промоушен. Ну, просто для Но себя, что о тебе думают Да, в это очень компании? классно, но мы не используем 360 как такой, знаешь, вот инструмент на регулярной основе, и как раз я хотела обсудить с нашими HR, наверное, есть смысл это сделать. Ну да, хотя бы раз в год. То есть- Окей, принимается. И последний вопрос. Трудолюбие. Расскажите о том периоде, когда вам пришлось работать особенно много и тяжело. Какой был результат? Последние 17 лет. Результат это Какой был компания. результат? Это компания. Супер. Как ты находишь баланс? Давай начнем с того, откуда энергия. Да? То есть есть энергия на физическом уровне, Да. и для этого нужно просто выдыхать периодически. А есть откуда заряд энергии? Да. Заряд энергии от самой задачи, работы, то, чем мы занимаемся. Как выдыхаем? Сколько раз ты выдыхаешь в год? Я стараюсь раз в 4 месяца выдыхать. Ну вот, например, на Новый год у нас неделя была, мы с семьей уезжали, вот сейчас мы едем в Грецию, куда-то еще поедем осенью, ну вот примерно так. Баланс. Ну, понимаешь, Бывает такое, ты приходишь домой, а сын тебе говорит: мам, мне тебя не хватает. нет. Почему? Ну, потому что у меня в жизни, получается, ничего особо больше нет. У меня только бизнес и семья. Поэтому все время, которое я не занимаюсь бизнесом, я занимаюсь мальчишками, 2 сыновьями и нашей семьей. Ну, то есть это достаточно много. собой И это очень любимой, качественно. собой любимой. Ну, вот с этим проблемой, я над этим работаю. Я понял. Но это очень качественное время, понимаешь, можно проводить с детьми. То есть очень плотненько так. Да, то есть если я Хоп. с ними, то это вот вообще с ними. То есть мы делаем все, что они хотят, там, ну не то, что все, что они хотят, я имею в виду, мы делаем то, что им очень интересно, я полностью погружена в историю с тем, что мы там прыгаем на батуте или что мы в этот момент делаем. Супер. А можешь поделиться какими-то советами, как верифицировать идею? Вот для молодых наших зрителей вообще, вот как сказать, что идея хороша для IT-бизнеса, для старта, для стартапа? На что обратить внимание? Ну, смотри, это всегда идея, это всегда решение какой-то очень большой боли. То есть она не должна быть надумана. И об этом все говорят, я могу только подписаться, что в идеале это должна быть боль, которую ты сам пережил. Вот сам ты это вот через все это прошел, да,
и вот ты находишь инструмент, как эту боль решить. Мне кажется, что это прям такой идеальный рецепт. Такой чекап, да? То есть решает боль. Вот не придумывать, знаешь, а вот, наверное, им там было бы удобно делать вот такие истории. Человек должен обязательно заэкзекьютить это решение или нет? Ты говоришь очень часто. Есть варианты? Ты говоришь, ну, есть, скажем так, стоит ли идея денег? А что ты имеешь в виду? Я имею в виду, что следующую точку зрения, вот мне некоторые ребята пишут, то есть вы собираете идеи на стартапы, а потом сами же, ну, воруете идеи. Ой, это же полная ерунда, о чем вы говорите? Идея ничего не стоит. Ну что ты, конечно, нет, идея ничего не стоит однозначно. Тут даже вариант, тут даже вопросов нет. Execution решает все. Execution решает все. То есть, смотри, на самом деле, вот такой рецепт, часто спрашивают, вот какой рецепт? Рецепт же простой. Много энергии у лидера, да, вот энергия, драйв, там, погнали, и офигенная команда. И все. И это может быть совершенно любой продукт, это может быть любая идея. Ну, конечно, у одной идеи может быть гораздо больше потенциала, чем у другой, но я глубоко убеждена, что, ну и правда, сильная команда, классный execution, классное лидерство и классные процессы, вот все, что ты хочешь, могут превратить в нормальный результат. Хороший бизнес. Нормальный, да. То есть, окей, это может быть не супер блестящий бизнес, потому что идея может быть средненькая, и видение может быть средненькое, и даже стратегия может быть средненькая. Но это будет нормальный бизнес. Как говорил Цукерберг, если вы придумали Facebook, почему его создал я, да? 100%. Что для тебя лидерство? Умение вести за собой. Этому можно воспитать, научить? Однозначно. Да, конечно. Как? Я знаю очень сильных CEO, лидеров, которые по своей сути интроверты. Но вот они берут своим интеллектом, своим спокойствием. Лидерство — это не всегда «эй, побежали», там, шашкой на коне. Но мне кажется, это очень сильно про инструменты. изменение себя, если ты родился не таким. Я знаю совершенно потрясающего лидера, вот, который как раз, наверное, скорее по своей природе интроверт. Не знаю, слышал ли ты такое имя, Михаил Жуков. Это CEO HeadHunter. HeadHunter вышел на Нью-Йоркскую фондовую биржу. Они сделали очень громкое IPO вот 9 мая. Это в моей картине мира потрясающая история успеха. И Михаил, опять-таки, в моей картине мира один из блестящих лидеров, который как раз берет, у которого лидерство через спокойную силу, через внутреннюю силу. Но мы все-таки говорим больше о врожденном лидерстве. Я хотел спросить все-таки, если мы есть желание, сделаем оценку человеку, да, ну не человеку, там, скажем так, по оценке человек не лидер или там с лидерскими качествами достаточно низкими. Можно ли прокачать этот скилл и можно ли воспитать? Я думаю, что да. В любом возрасте. Я думаю, что да. Вопрос, опять-таки, до какого уровня это можно докачать. Помнишь, к тому, что мы с тобой говорили, все равно есть ограничения по времени. То есть самый ценный ресурс от нас никто не отменял, правильно? То есть вот это лидерство ограничение все-таки дает тебе большой плюс. Ну, большой не плюс, а, как это сказать, большую фору. Конечно. Интуиция и бизнес. И слушай, ну интуиция, она так или иначе она появляется с опытом. Что такое интуиция? Интуиция — Принимала это ли ты рефлексия когда-то опыта. решение в бизнесе интуитивно? Безусловно, я на нее опираюсь, но смотри, давай так. Простые решения не должны приниматься топ-менеджментом. То есть простые решения, они принимаются middle-менеджерами, экспертами и так далее. То есть там, где все понятно, где есть цифры, все четко. Это не вопрос топ-менеджмента. Топ-менеджмент — это всегда сложные решения. В сложных решениях практически не бывает ситуации, когда у тебя есть 100% цифр для того, чтобы это решение принять. То есть все равно это аналитика и в дополнение к нему интуиция. То есть это всегда, опять-таки, когда мы говорим про топ-менеджмент и про решение определенного уровня, все равно добавляется туда интуиция. Уже другой вопрос, какой процент этой интуиции, это уже другой вопрос, но... Когда ты принимала решение заходить в бизнес, это было интуитивное решение или это было осознанное решение? Создавать компанию, ты имеешь в виду? Вот в целом тогда это был зов души. Зов души? Что тебе родители ответили на твой зов души? Но они не имели отношения к моей профессиональной карьере никакого с 16 лет. Почему?
Ну, потому что они совершенно из другой области, они оба преподаватели в институте. И как бы я там в 16 лет у меня была какая-то первая своя работа. Ну, я могу даже сказать, какая это была работа. Я работала переводчиком, а потом синхронистом-переводчиком. Ну, и это все... То есть меня родители не направляли вот в моем... То есть это был твой выбор, Да. чем тебе заниматься и куда идти? 100% всегда. Поддержали ли родители? Ну, смотри, как тебе сказать, они не имели к этому отношения. Ну, то есть это не то, что поддержали или не поддержали. Ну, вот, если бы я тебе, например, сказала, там, Саш, я переезжаю, например, жить в Америку, или я открываю другой бизнес, ты сказал бы, ну, интересно, давай. Не, там. ну, некоторые... Ну, ты же не можешь просто так. Ну, с друзьями я бы посоветовался, наверное, все-таки переезжать Ну, вот в как-то Америку у меня или так нет. получалось, что я просто так. Первые заработанные деньги. Ну вот 16 лет. Я начала работать, давая уроки английского языка. В 16 лет? Конечно, да. Но мне очень повезло, потому что я учила английский язык с самого детства. У меня была специализированная английская школа, и я, как-то английский мне всегда очень хорошо давался. Поэтому в 16 лет я развесила объявления там на эти самые, на столбы. Даю уроки английского. Даю уроки английского, и ко мне начали идти маленькие детки в основном, да, там, или из младшей школы ребята, и начали друг другу рекомендовать, а потом кто-то узнал и сказал, слушайте, а нам на работе нужен переводчик, и я пошла работать переводчиком, а потом из переводчика стала работать синхронистом, и, это был классный опыт. Почему у тебя айтишное образование? Учиться пошла на IT. А не переводчика, да? То есть, если у тебя так все классно, почему ты почему это не связано? Ну, то есть, хотела бы я, чтобы это была моя профессия? Нет, конечно, но зачем? То есть ты и так хорошо знала язык, ты пошла получать что-то другое, ну что такое что ты не язык? знала. Либо ты должен становиться лингвистом, да, и изучать очень это глубоко было этот бы язык. логическое продолжение. Да, Нормально. но либо ты должен, либо если ты его практически владеешь языком очень хорошо, зачем его еще изучать? Нужно изучать что-то другое, зачем тратить время? Ну, интересная точка зрения. Ну, обычно учат английский для того, чтобы продолжить английский. Нет, у меня не было такой истории. Супер. Кать, есть ли разница в управлении компанией в 50 человек и в 500 человек? Колоссальная разница. Какая? Потому что в 50 человек ты управляешь сам, ты знаешь каждого человека, у тебя, то есть ты вот прям на кончиках пальцев понимаешь, что происходит, у тебя практически нету бизнес-процессов, или они очень базовые, простые эти бизнес-процессы. Когда это 600 человек, как в случае Terrasoft, ты уже, конечно, не можешь дотянуться до каждого человека, и это управление через какие-то уровни, да, понятно, что сейчас все стараются строить бирюзовые организации, чтобы этих уровней было. Ты вообще было. веришь в бирюзовые организации в Украине? Это классный вопрос. Смотри, я большой адепт Agile Scrum. Весь наш R&D работает вот по каноническому Agile Scrum, как это было описано в Agile манифесте в 2002 году в Юте, да, по-моему, если я не ошибаюсь. И мы такие настоящие адепты Agile Scrum. Там, у нас 8 правил или 10? Да, там есть определенные 8 правила Agile манифеста. И у нас внедрял в свое время Agile Scrum, помогал нам замечательный консультант Артем Сердюк, и мы вот такие прям... Я знаю Артема, он же в Могилянке преподает. Да, и он преподает, и мы, конечно, большие фанаты, адепты Agile Scrum, здесь даже без вопросов. Возвращаясь к твоему вопросу, в чем разница в управлении, управляем в 600 человек, мы управляем через системы, через процессы, через метрики, гораздо больше, чем через персональные коммуникации. Если представить, что у вас не 600, а 6000, то будут те же процессы? Нет, конечно. Конечно, нет. А когда нужно начинать отстраивать процессы? Есть ли ответ на этот вопрос? Ну вот как раз, мне кажется, после 50 человек самое время вот прям системно заняться этим вопросом. И чем раньше, тем лучше. Потому что еще одна тема, в которой я являюсь большим адептом, это вообще подход кайзен, ну не как кайзен в производстве, да, но вот сама идеология continuous improvement, постоянного маленького улучшения. Соответственно, ты построил процессы, когда компании 50 человек, и пока компания там растет дальше, ты эти процессы тюнингуешь, улучшаешь, и вот по сути кайзен действие, да, continuous improvement прям вот работает, ты за этим всем наблюдаешь.
есть у нас рубрика, где мы человеку, который знает тебя, даем возможность задать вопрос. Давай. И сегодня это Рома Прокофьев. Мы когда общались с тобой, ты сказала, что Рома бывший ваш сотрудник. Я покажу тебе вопрос и прошу его прокомментировать. Показывай. Катя, приветствую. Даже через экран телефона чувствую тепло твоей неповторимой улыбки. Мой вопрос следующий. Расскажи, как ты пришла к решению переехать в Бостон? С точки зрения прагматичных интересов бизнеса нужно быть как можно ближе к клиенту. У тебя есть свой уклад жизни, семья, свои социальные связи. Что стало тем толчком, который помог тебе сделать этот шаг? Это была череда неудачных наймов в штатах представителей? Или это было внутреннее желание почувствовать себя опять предпринимателем в таком настоящем стартапе под названием США? Или твой вариант? Спасибо. Классный вопрос. Частично ты уже ответила на этот вопрос, но заново. Классный вопрос. Но давай совсем честно. Да. Никому не рассказывала. Да. Честно, никому не рассказывала. Конечно, Это очень стыдно. Эксклюзив. Друзья, у нас же эксклюзив. Эксклюзив большой рыбе. Это была как раз вот эта наша неделя. Я тебе рассказала, что мы летом всегда ездим с семьей на отдых. Это была наша неделя отдыха на Сардинии. И семейство спало, все. Я подколбашивала, как обычно это бывает. То есть ты лежа на батуте? Ну, на батуте подрабатывала. И вдруг мне приходит мысль в голову, надо переезжать. Пришла мысль в голову, нормально надо так. ехать в Бостон, надо ехать в Бостон. И все, и вот с этой мысли, и утром я уже никого не будила, утром все проснулись, я им сообщила, что надо переезжать. И вот. И вся семья туда. Ну и как вообще они среагировали? Ну, ты же знаешь, да, армейская семья, надо так надо. Армейская семья, да. Кстати, семья, муж нормально он на это среагировал? Ну, это стресс для всей семьи. Ну, здрасте, папа проснулся тут завтра. Ну, я на себя просто меряю. Завтра переезжаем в Бостон. Здравствуйте, школа, друзья. Смотри, это, мне кажется, сложный вопрос, его надо начинать вообще с темы семьи. Да. И с Давай. темы доверия и взаимопонимания, и вот такого, знаешь, вот в чем секрет счастливой семьи. Да. И вот такого очень сильного взаимного доверия, уважения и поддержки, и правильной расстановки иерархии в семье. Да? В семье иерархия? В семье, да. Ну, потому у вас что, есть иерархия? Ну, как, у нас есть очень большое партнерство, но все равно вся семья, включая меня, совершенно четко знает, что главный папа. Ну, то есть тут вариантов нету. То есть самый сильный эмоционально, духовно человек в нашей семье – это мой муж. В этом нету никаких сомнений. И он с точки зрения профессии, там, и, скажем так, даже не профессии, а с точки зрения иерархии в организации, он не CEO компании, ну, потому что он не предприниматель по своей натуре, да, но это совершенно не мешает ему быть самой сильной личностью в ячейке, которая называется «Моя семья». Поэтому он с большим уважением и трепетом относится к моему делу жизни, да, и вот к делу жизни, которое называется Terrasoft. Поэтому, понимаешь, проблема же вот ты затрагивал тему женщин, мужчин, и почему почему так мало женщин в бизнесе, в том числе потому, что немногие мужчины из-за комплексов могут признавать профессиональные большие успехи женщин. Для этого нужно быть очень сильным мужчиной, очень уверенным в себе мужчиной, для того, чтобы с поддержкой, уважением и добротой относиться к профессиональным успехам и интересам женщин. Прозвучала такая фраза «комплексы». Ты считаешь, что мужчины считают женщин слабее, это связано с их комплексами? Ну а как иначе это можно объяснить?
Я не знаю, как это Нет, ну объяснить. почему слабее? Это Ну, тут же не твоя вопрос, точка ну, тут же зрения. не вопрос слабее, да, но тут же вопрос, почему мужчина, почему... Ну, скажем так, почему, вот этот почему- стереотип, да, потому что сейчас там скажут, Колб сказал, что женщины слабее, это всякая Да, такая ну, штука. друг мой, во-первых, я с тобой полностью согласна, что женщины слабее, да, то есть женщины, ну, Ну, по своей физически. природе, конечно, это более слабые существа, и я с этим совершенно, ну, физически, да, ну, мои подруги, которые в бизнесе, в чем всегда одна и та же проблема? В том, что мужчина не может принимать женские успехи. Как бы ты ни любил человека, если тебя съедают собственные комплексы и ну, тебя съедают собственные комплексы, оно все равно в итоге Да перекроет. это не комплекс, это, чувство наверное, любви. даже природа. Ну, слушай, ты же за мужем. То есть, ну, Ну, природа. вот видишь, но так это сексизм, нет, Александр, так это не, и есть это не сексизм. сексизм. Я не Да, считаю, что это секси- сексизм. Да, это сексизм. Это не я придумал эту фразу. Я говорю, жена за мужем. Окей, это с та точки штука, зрения которая чего? нам вбивалась много лет. Классно. И я с тобой даже где-то согласна. С точки зрения чего? Вот я себя ощущаю в семье за мужем. Я в семье за мужем. Потому что все, что касается семьи, он абсолютный лидер в этой Ты как бы, абсолютно ячейке. точно разложил это по полочкам. Здесь ты предприниматель, там ты за мужем. Да. И все, и всё вопросов классно. нету. И ему хватает, и правда, бесконечно, потому что он очень сильный человек, и ему хватает и мудрости, и уважения позволять мне колбасить столько, сколько мне нужно, или и реализовывать собственные амбиции. Ты могла допустить тот факт, что муж может не поддержать переезд? В моей семье, ну нет, конечно, потому что он понимал, что это важно для дела, это бесконечно важно для меня лично. Он точно так же развивается, он читает без остановок и постоянно старается развиваться и так далее. Это возможность для следующего шага развития, почему не делать переезд? Ну, то есть, честно говоря, нету ни одного аргумента против. Вот Дети? нету ни одного аргумента. Дети, Да детям все друзья, равно. окружение. Да нет, слушай, у меня такие дети, им вообще все равно. Окей, поехали, они уже на второй день, у них уже было 150 друзей в новой школе, им было совершенно все равно. Слушай, бывает смешивание ролей, когда ты включаешь руководителя дома? Очень редко, стараюсь этого не делать. Нет, слушай, бывает... Муж говорит стоп. Ну да, это конфликт. Да, ну конечно, он, конечно, такое не приемлет, естественно. Ну и он правильно делает. Но он меня сразу останавливает, и вопросов нету никаких. Говорит, Катя, ты дома. Включай Да, да. жену. Ну, так. Включай за Он жену. может ничего не говорить, он на меня посмотрит, я все понимаю. Супер. Планы. Я самое большое количество времени своего в году я путешествую везде. По нашим офисам, нашим клиентам, нашим партнерам. То есть я нахожусь постоянно в движении. И я тебе честно скажу, что у меня вот это ощущение, что вот здесь я живу, а здесь я в командировке, оно несколько лет назад ушло. Вот оно ушло. То есть мне, честно говоря, мне сложно тебе ответить. Мне очень нравится текущий стиль жизни. Вот текущий стиль жизни, он мне подходит идеально.